Это Вообще хирургов все боятся, потому что сразу только Я операция. Я их боюсь больше всего. Маленьких звездочек до трофической язвы. Нельзя, например, вылечить пациента с варикозной болезнью навсегда. С нами сосудистый хирург, флеболог, горбовец Владислав Сергеевич, кандидат в медицинских наук и врач высшей категории. Мы рассмотрим такую проблему, как варикозная болезнь, и что с этой проблемой можно сделать, какие раньше были методы лечения и как достигла прогресса медицина в наше время. То есть варикозная болезнь может привести к язвам, трофическим язвам. Правильно? В своем обычном течении, когда а, ею никто не занимался когда ее, эту варикозную болезнь никто э, не лечил, рано или поздно мы видим вот этот путь от нулевого клинического класса к шестому клиническому классу. То mm -hmm. есть от э, маленьких, звездочек. Маленьких, звездочек, маленьких звездочек до трофической язвы. Я не говорю, что вы увидели звездочку сегодня, а уже на следующей неделе у вас будет трофическая язва. Mm -hmm. Нет, об этом речь не идет. Это, на это требуется определенное время, которое становится тем короче, тем, чем э, более, так сказать, подходящий образ жизни вы ведете. Например, вы долго сидите, mm -hmm. кто-то работает за компьютером удаленно и так далее. Например, кто-то э, есть водители, есть летчики, там. Ну, э, вы мало двигаетесь, вы мало активны. У вас избыточная масса тела. Это очень серьезно, так называемый сейчас индекс массы тела, если он повышен вы усугубляете свое состояние и своих вен. Вы имеете э, наследственную предрасположенность, потому что, в общем-то, более 80% случаев варикозной болезни носят именно э, ну, такую наследственную почву. Кто-то вспоминает mm -hmm. про бабушку, которая это было, у мамы, у папы и так далее. Поэтому.. Э, даже имея какой-то незначительный на ваш, э, э, так сказать... Это не... все может ускорить развитие стадий. Безусловно. Да. безусловно. Но здесь сразу я хочу э, пошутить и спросить: э, вы как э, доктор э, флеболог, э, как сосудистый хирург, можете рекомендовать, если у женщины варикозная болезнь, чтобы она лежала на диванчике с ножками поднятыми вверх, а муж говорил, э, что, а мужу сказать, что мне так доктор прописал, помогает ну, это или нет? Ну, так часто и делают, но э, на самом деле, ну конечно же это, ну ну, как можно... Это, ну, вы знаете, как сами, если у меня сломалась машина, я приезжаю на техстанцию, а мне рекомендуют, знаете, что да вы просто на ней не ездите. О, ну, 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 конечно же, нет. Ладно, тогда мужчины... Ну, вариант неплохой, вариант неплохой. <сё driveway> тогда хороший совет будет это скорее взять и пролечить, чем ложиться на диванчик с ножками вверх. Или, по крайней мере, выслушать мнение специалиста. Ведь э, часто еще бывает, э, еще один такой вот, один из мифов варикозной болезни, что как только я приду к доктору, меня тут же укладут на операционный стол, и что-то там будет эти вены дергать. Но Это вообще хирургов все боятся, потому что сразу только я операция. Я их боюсь больше всего. Я их боюсь больше всего, потому что знание прибавляет печали, как говорится. Но, тем не менее, бояться этого не нужно. Потому что, э, вот мы сейчас говорили о стадийности варикозной болезни, mm -hmm. Есть много различных классов варикозной болезни, также многочисленны и подходы к лечению варикозной болезни и в, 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 соответствии, в соответствии от стадии заболевания. Если мы говорим о ранних стадиях, то безусловно здесь превалирует консервативный подход и ни о каких операциях речь не идет. Mm. Речь идет о назначении венотонизирующих препаратов. Мы сейчас имеем очень широкий арсенал этого. То есть это таблетки. Речь идет о компрессионной терапии. Речь идет о э, определенной оптимизации регулировки режима э, труда, активности и отдыха. Речь идет об оптимизации так сказать, ну, ну, вплоть до того, что надо больше совершать прогулок и, видишь, будет уже и полегче. И только в том случае, если мы уже видим, видим ну, вот, второй клинический класс или уже третий, вот тогда мы начинаем предлагать более активное мероприятие. Я сказал слово активное, я не сказал слово операция. Что современный подход предполагает э, лечение варикозной болезни, ну, даже сейчас мало говорят об операциях, сейчас скорее говорят о процедурах лечения. У всех на слуху такие процедуры, как лазерная коагуляция, радиочастотная абляция, склеротерапия и так, далее, и так далее. То есть э, э, речь идет о мини-инвазивных, нетравматичных э, технологиях лечения, которые, во-первых, э, э, пациент не должен пребывать в стационаре, пациент не испытывает боли, пациент не mm -hmm. видит разрезов, пациенту не нужен большой наркоз. ему, Они видят ему не нужны Потому что их нету или потому что не Потому что их нет. В большинстве случаев лечения варикозной болезни, а уж на стадии второй и третьей клинической стадии, эти разрезы не нужны, они не оправданы. То есть все через маленькие проколы? Все через маленькие проколы существуют такие технологии. У нас есть ультразвуковая визуализация. Ну, конечно, при условии, если мы пользуемся ультразвуковой аппаратурой экспертного класса и специалисты этим всем владеют. Флебология, как наука о венах, как хирург... начинаясь как одна из хирургических отраслей, в сегодняшнем, в сегодняшнем изложении она, вот, ну, собственно, и состоит из проколов, но это внешняя сторона, на самом деле это достаточно сложный технологический процесс для специалиста. Для mm -hmm. пациента это проколы. Это прокол, да. Для пациента это проколы. Потому а для что врача еще в 19 там веке. Найти этот суще... сосуд. Ну... Попробуй пройти по нему. Попробуй найти, где как сработать. Ну, если кто умеет, то это получается хорошо. Еще в 19 веке были такие серьезные хирургические операции. Одна из которых была такая операция Маделунга. Ногу нужно было разрезать от паха до пятки и вытащить все вены, которые не нужны. Те из пациентов, кто выживал, потом действительно не часто Какое обращались уточнение. к врачам, потому что больше они это повторять не хотели. Вот. Но тут э, надо еще сказать следующее, что варикозная болезнь – это не тот э, диагноз, э, с которым можно расстаться во время самой лучшей даже процедуры. Mm -hmm. Давайте не лукавить. Варикозная болезнь, э, э, ее лечение не является радикальным. Ее лечение является паллиативным. Что такое радикальное лечение? Например, был аппендицит, воспаление аппендикса, его убрали и аппендицита больше никогда не будет. Или, например, кто-то расстался с ногой, и она больше болеть не будет. А вот паллиативное лечение — это мы говорим о том, что целью лечения варикозной болезни, к сожалению, не может быть избавление от нее как от таковой. Целью лечения варикозной болезни является Желательно значительное снижение клинического класса, то есть улучшение качества жизни и так далее. То есть нельзя, например, к сожалению, опять же таки, вылечить пациента с варикозной болезнью навсегда, но можно значительно улучшить его состояние, снизить э, клинический класс, значительно повысить косметический эффект и поддерживать это состояние при условии того, что пациент время от времени наведается к флебологу в назначенное время контролирует и при наличии каких-либо э, так называемых рецидивов, либо повторов, они уже коррегируются с помощью там, небольших укольчиков, ну, небольших мероприятий. Но опять-таки, возвращаясь к техсервису, машине нужен техосмотр. Раз в 10 тысяч и так далее и тому подобное. Что-то может быть поменять. Тогда она будет ездить долго, будет красивой.